Дорогие друзья, я бы от имени нашей организации, Киевской Федерации, хотел, хотел бы поблагодарить в лице госпожи министра и всех тех людей, которые откликнулись на инициативу нашей организации еще в январе 2013 года. Мы предложили Министерству включить в концепцию социальной политики Украины на 2014 год такую важную тему, как развитие университета третьего возраста, который работает у нас сейчас на базе территориальных центров социальной помощи. И большое спасибо за то, что Министерство откликнулось, и сейчас этот проект развивается по всей Украине. А наша команда, которая э, сидит здесь, Юлия, э, Ольга Алексеевна э, и э, Марина. Этот проект э, сейчас проходят, в сейчас проходит в Винниссе и Одессе. Спасибо большое.